Так, время 4:10. Камин загружен, вот видим, ведерко вычищено ящиками, косточками от вчерашнего супа. И торжественный момент, как обычно, с одной спички зажигаю в нескольких местах бумагу, и процесс, по идее, пошел. Теперь можно заняться и выгрузкой машины. Но сначала согреюсь, уберу снег. Продолжаем хронометрировать утренние подвиги мои. Время 14:45. И вот жир просто вот так из ведра может доставаться, когда я его колупал вот этой лопаткой вот на газетку прямо. Ну а теперь, подставляя совок, открываем дверку. Сейчас я перчатку одену, чтоб не вымазать руки. Вот так вот потихонечку угольки у нас падают в совок, соответственно. Ну и вот видим, кипит там, кипит что-то. Деревяшки горят. Поэтому сейчас я сложу эту газетку двумя руками, жир уложу в усятницу и остальные два ящика загружу. Прошло несколько минут. Камин подложен ящиками, жиром пылает. Остальной жир я вот просто взял топор, порубил вот так на куски большие. Их я буду подкладывать. Но тут во все стороны летело, поэтому я подмел. 2 ведра у нас чистых. Вот видим, тут кучки жира валяются. Так, 2 ведра у нас почти чистых. Будем вытирать вот этими опилками, когда будет время свободное. Ну а пока идем дальше заниматься физкультурой. Время почти 5 часов местного. Но вот если спина мокрая, то про задницу этого не скажешь, а про ноги тем более. Поэтому нахожу повод вот так зайти в дом, вроде бы проконтролировать камин, время посмотреть, и да взять телефон, чтобы сугроб сфотографировать. Ну, в общем, вот так вот греюсь потихоньку. Вот видим, пошел пар от штанов. Жарит тут камин как следует. Жир там кипит хорошенько. Так можем даже заглянуть. А ни к чему, угольки падают. И минут 5 вот так у камина погрел ноги. Пойдем фотографировать с вами сугроб. Около теплицы сантиметров, наверное, 70, вот, а то и 80, как у меня тут шкаф под мойкой и столик. Примерно такой высоты сугроб. Такого я еще не видел, чтобы столько наметало. Красота. Вот так вот, Егорыч, лучше показывать сапоги, чем себя, рассказывая всякие байки и былины. А еще лучше молча смотреть на огонь.
сегодня после выгрузки машины я буду распаковывать пришедшие еще 6 панелей гибких, солнечных, но они уже будут в комплекте со всеми проводами, в отличие от первых. Соединительные. Посмотрим, что там в наличии. Самому любопытно. Но вечером пойдем заберем еще одну посылку, которая пришла и ждет нас в смарт-почте. Хотя мы сегодня утром наткнулись на закрытый магазин. Ну и хорошо. Правую ногу погорела, еще левую погреем. И пойдем дальше кидать снежок. Все-таки огонь за стеклом – это вещь. Как там у Высоцкого? Вот немного посидели, а теперь похулиганим. Пошли все-таки добираться до тачки. Куртка, как видим, здесь. Без нее жарко. Видим, я принес те ящики, которые были в багажнике. Так что уже часть тары на месте. Дверь поставил на пружинку. Тут вот так на крючок цепляем. Ну и пойдем смотреть сугроб. Шикарный. Ну прям шикарный сугроб. Вон он. Красавец стоит. Чищу я до плиток на дорожке, где возможно. Снег бросаю вот сюда, чтобы он играл снегозадержающую функцию. Ну и будем откапываться. Вот эта дверь теплицы наполовину в снегу, как видим. Чтобы не сидеть почем зря, посмотрим, что там у нас с бананами. Открываем шкаф. Видим, температура 60. Ну, и можно пару бананчиков загрызть. Вот они так выглядят. Ну, вкусняшки. Хорошо пошли. Можно еще парочку. Должен сказать, что вкус у них лучше даже, чем вид.
тепленькие. Осмотрины закончены. Вот так выглядят бананчики. Сегодня будут готовы, по всей видимости. И паутина им не мешает. Закрываем. Открываем дверку. Видим, жир почти весь растаял. Расчет точно оказался. Так, теперь без спички обойдемся. Кладем сюда бумагу. Вот так. Кусочки ящиков. Которые опять здесь на бумагу. И сейчас она воспылает. Так, ну это пойдет на следующий раз. О, пыхнуло. Так, ну, я исхитрился, пока тут вот это загорал ящик один и плавился жир, почистил 2 ведерка. Спросите, нафига тебе столько ведер? Ну, во-первых, я их не покупаю, а достаются рядом. Вот надо с них еще на балконе почистить. Достаются даром, а вместе с этим жиром, майонезом, вернее, фритюром отработанным. Я из них, около сотни их у меня, половина из них меньше по размеру, вот эти такие вот, продырявливаю паяльником, ну, в 3-4 местах. Так вот, по периметру и посерединке. 3 по периметру, 4 посерединке. Отверстие делаю паяльником на улице, чтобы не дышать этой атмосферой. Дальше что? В большее ведро кладу кусок пластмассовой решетки от ящиковых у меня. Я их режу. Вот, в него устанавливаю. Это будет ведро для сбора чая. Так. Устанавливаю вот это ведро в него с отверстиями. Также на дно вкладываю решетку. По периметру тоже сгибаю, укладываю решетку и застилаю все это как таким куском спанборда, чтобы, ну, вернее, вот этой ее тканой, из-под сахарных мешков у меня много. И, в общем, застилаем все это дело так, чтобы вся поверхность была внутри заслана, как на дне, так и на стенках. Так, вентиляция у нас обеспечена. Теперь накладываем половину листьев или травы, любой органики или отходов каких-то. Потом накладываю уже готовый биогумус или осадок сточных вод вместе с червячками. Примерно 1-2 литра. Ну и сверху уже любым биогумусом, так скажем, готовым, смешанным с опилками, кофе, золой. Все, субстрат и корм готовы. И это ведро можно в помещении даже в него сажать рассаду цветов, овощей, ягод. Вот. Если на улице, то без нижнего ведра прямо на почву ставим в проходах между рядях, между клубникой, и у нас получается цветущая плантация клубники с цветами или с перцами, с помидорами. Потом воткнул палочку
подпорку от малины. И вот тебе вермикомпостер на все лето. 100 ведер. Значит, можно подсыпаем его по мере того, как усаживается кофе, золой, листьями дренируем, чтобы голая земля не была. И получается у нас к концу лета червячишки все съедают, через этот летний период прошедший все вытряхиваем в теплицу на снятую с подвязок ботву, и ведра готовы к новому сезону. Вот такой оборот ведер в природе. Ну, пойду возьму лопату из багажника, да почищу на балконе. Рановато я ее спрятал. Ну, а ведер и картон отнесу в теплицу. Вот это картонный ящик ставил с опилками. Ставил вот здесь около камина, одел перчатки, ведро разогревается, котелушу вот так поднимаю, чтобы не рассыпались опилки, и обтер все как следует, как видим, чистенькие ведерки. Ну, пошли на улицу погуляем. Кстати, о сапогах. Это строительная такая рабочая обувь, финская, довольно теплая, герметичная, однако ж, хотя и на 2 размера больше, 43 вместо 41, и 2 шерстяных носка, но если вот так по улице шарохаться, даже чистить снег, все равно ноги замерзают. Если ходишь, то нормально, а если медленно вот так перемещаешься, как это, по балкону, то ноги замерзли. Ну и тем более вот здесь вверху жарко, внизу холодно, поэтому теплый пол. Это первое, что я сделаю после того, как закончу печки. Ну а принцип этого теплого пола очень простой. Вокруг той железной трубы, которая у меня тут в шкафу находится, и наверху поставлю кожух металлический, на самом верху вентилятор, который будет вдувать воздух в этот кожух. Ну а снизу
прихожих, вот здесь, в этом углу, где банка, будет направлен под деревянный пол. И стоящий на 100-миллиметровых брусках. И, соответственно, выход туда к окошкам будет теплого воздуха. И, соответственно, должен быть у меня обеспечен теплый пол. Ну, посмотрим, как это получится. Вот некоторые девушки там в комментариях пишут: больше не приду. Вот птички прилетели, синички. Больше, мол, где не приду, у вас грязно, у вас некрасиво. Вы знаете, меня вот эта вот даже пленка на полу, косточки под ногами абсолютно не тревожит. Главное, что я не задумываюсь, куда бросаю. Потом, когда уже будет невозможно ходить, тогда я их соберу, куда надо уберу. Ну и что мне стоит навести или подмести здесь по сравнению с тем, что я делаю? Да ничего. Да только лишнее это затраты времени. Поэтому я и за эту щетку, вот, которая у меня там стоит, берусь очень редко. Абсолютно мне вот это мусор на полу не мешает. Зато очень удобно. А где чистишь чеснок, там и бросаешь. А где ешь, там косточки на полу. Вот китайцы молодцы, у них такой же принцип. А где едят, там и ссорят под ногами. А потом специально обученный человек приходит и убирает. А пока компания ест, они себя ни в чем не стесняют. Так что я беру положительный пример у всех, у кого только есть. Начиная от экспедиции в Антарктике, которые тарелки свои вылизывали, калмыков, которые пьют чай с бараньим жиром, и заканчивая мудрыми китайцами, которые ссорят прямо под себя. Вот снова синичка прилетела. Уже 4-й раз. В прошлый раз долго сидела, этот раз что-то быстро улетает. Ну, конечно, им нравится на перилах. Снега нет, не то что на ветках. И по полу там скакали. Вот, сидя перед камином и грея здоровенные, вот снова прилетела синичка. Сейчас увеличим кадр. Так вот, сидя вот так в больших сапогах перед камином, иногда хочется поболтать, и чтобы эта болтовня была полезна для кого-то. Вот снова на ветку там прилетела. Одна, вторая. Третья. В общем, прикармливается тут жиром из моих ведер. И им, соответственно, калорий хватает весь день. А летать здесь, скакать им, радовать глаз. Но ветерок начинается потихоньку, сбрасывает с деревьев вот эту красоту.
Ну что ж, ноги отогрелись, пора и делом заняться. Перчатки тоже немножко подсохли. В таком состоянии. Ну, пленочку я сейчас отнесу в теплицу. Мешок все спрячу. Вон полчаса отдыха почти что прошло. Так, что у меня и этот жир выпадет из ведра. Я его тут порублю топором. Я застелил все бумагой. Перевернул это ведерко, шандарахнул об ящик. Ну и что? Разбил ведерко. А жир как был, так и остался в нем. Ну что ж, будем, как обычно, ковырять. Да, я говорю, будем ковырять или каждый раз, то это во множественном числе, а не в смысле мы, Николай, второй будем ковырять. Ну вот, наковыряли мы с вами, поскольку снимаю ролик для того, чтобы поделиться с вами своим опытом, а не просто так. Время видим 14:00. Рюкзак собран. Одену сейчас куртку, подложу здесь камин и затоплю печку внизу, чтобы она сохла немножко. Ящика 3 заложу, друг в друга уложенных, но пока займусь подкладыванием камина. Вот этот жир сейчас на бумажку высыплю килограммчик и потом его сразу в этой бумажке и переложу в гусятницу, которую предварительно почищу вот этой речкой. Ну, посмотрим уже конечный результат. Ну, а конечный результат оказался таков. Гусятница почти полная жира. Так что я тут на бумагу насыпал, пришлось обратно в ведерко выкладывать. Ну и пойдем разжигать печку внизу, предварительно переодевшись в ту одежду, в которой я поеду домой. И, соответственно, рюкзак тоже с собой заберу, поскольку здесь сейчас будет задымление. Очевидно, может быть, я так думаю. Включаем внизу свет, закрываем дверь, которая нам почти не понадобилась, и пошли вниз.